вот она, классная дорожка. Ага. Привет, как делишки? Ха, привет. Ну что, как отдыхалась? А чё это? На этом твоем мотоцикле главном ездит? А, на Африке, что ли? Да я не на этом кайфово. Африка у меня на дальнички. А этот... Я же в мае его только пригнал. Есть. С Алматы, блядь. Херачил. Чё это так решили? А? Чё вы так решили? А что решил? На мамин этот. Как он? Это же как скутер считается, только Это, да, это макси-скутер, да. Но эндуро. О, день второй. День второй. Вот там какая-то у нас готовится барашек, что ли, на вертеле. Подойдем. Ох ты. Ох ты ж, красотища-то какая. А когда готов будет? Да ну нафиг, я не успею. Это барашек, да? Да. Красавчики. А здесь что готовим? Привет. шурпу готовим. Барашку? Барашек. Ну, к 6 вечера будет готов только, да? Ну, блин, я думаю, ну, может и пораньше. Да. Готов, когда готов. Да. Он же баран. Ну что, народ купается вообще. Красавчики. Я думаю, что водичка должна быть теплая. Почему нет? Давайте спросим. Ничего себе. Классно. Ну и как водичка? Вообще. Пока не зайдешь, не узнаешь. Ну ясно дело, я и боюсь заходить. Да зачем Ага. меня? Вообще классно. Народ. После бурной ночи еще не разошелся. Ну, только к вечеру начнется какое-то движение. Одни алкаши, да? Все, засняли. Всем привет. Всем привет. Привет. Сдамся, я не сдамся без боя. Все правильно. Рудная сила. Рудная сила. Да, привет, парни. Ой, здравствуйте. Привет. Это отнять, пожалуйста. Я не пьющий, Не, понятно. не курящий. Вообще, блядь. Канал. Это давайте. Стас, больше вас помогу. Так, ну давай, говори, передаю привет кому? Всем. Подписывайтесь на канал, ставьте колокольчики. Все. Вот братья. Всем фарт, азарт, ровных дорог. Все отлично, парни. А, вот вы где. Всем привет! Как дела? Нет, как дела у вас? На родине Как отдыхается? очень все хорошо. А я думал, твоя, подхожу, российские номера. Ну вчера же тебя не было. А мы же одинаковые все. А?
Ну да, да. Игорь сказал еще Вы даже, свободу, вы даже на лицо одинаковые. Голдоводы все. Да, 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 да. Не, уже он уехал. Я с ним. А он гыр-гыр? Гыр-гыр? Не, я путешественник, да. Он 22 апреля выехал, и 15 октября он, по-моему, должен вернуться обратно. Да. Постоянно. На всех фестах, блин. Всегда на Самый счастливый, блин. Такие вот купите Харлей, будете вот так вот, пофиг всем, говорит, но все красавчик. А прикинь, братан, у Да. меня еще Honda есть. Ё-моё, ну я... Honda Fury. Так ты мне должен упасть здесь? Не, я должен делать. Нет, Штаны черные. Ну, фиолетовый не одел. Ты не читланин, блядь. мне, ка- Вернул 2 раза кинул. мне кажется, сколько мы на фестах тебя вижу, ты постоянно такой это веселенький. Это что Ну, делать? они правильно, ты же приехал отдыхать, это логично, да? Ну Не, что? вообще, как бы, Харлей, Он если черненький, с пламенями золотыми. он в черепах есть. О, ё-моё, ага, да, крутой. Да, ничего себе, ух ты. Ах ты, блин. Классно. И сам по объему самый большой. И сколько у него объем? 1,7. Ничего себе. Так у него такая там коробка, ничего себе. Ну да, да. Говорят, Харлей говно лучше. Не, Хрена лысого. Если ухаживать, другой мотоцикл. Да, конечно, ломает. все правильно, да. Ничего себе. Это Если сам не делал, угадать. да, или как? Или А это не, я покупал, конечно. вот это, ну классно вообще Вот было. это Луис, это Луис. Мгм. Вот это Луис, рукоятка. Все, Отлично. Мгм. Ну, рукоятку сменили 3 мотоцикла. А, ты постоянно, Да, да? я там продавал, а это оставил. А у тебя постоянно Харлей, да, или так? Или, ну, те же Хонды У есть? меня были Хонды там. А, Чесотка Хонда была слэшер. ага. Потом 750 слэшер, а потом я вот купил это. А я больше, мне тоже, у меня 3 Хонды, но я поздно сел за руль, и я только на автомате езжу. У меня Honda Брат, Silverwing 600 кубов, это с Макс Скутер. Можете, Африка Твин. расскажу одну. Видно, воину становится тяжелее, но выносливость. Это Соня, 50 литров. Держать, блядь! 50 килограмм. Да. Поддержим. Давай. Сразу видно. О, стоп! Ще. Народ то приезжает, то уезжает. Вот здесь коптилю замутили. Это что, Лёх, уезжаешь что ли? И что, все? Наигрались? Да, надо по работе. Деньги хотите платить, да?
Понял. Уже кто-то уронил, парни. Санька приехал. Санька. Саня. Хе-хе-хе, привет, привет. Ты скажешь, что же опущенный. Вот это. Давай выглядел бы. О, кто там? Кто орет? О, как весело. Андрюха, ну блин, ты ведущий супер. Вообще классно. Желтый. Я собственными руками делал, я помню. Пойдем кофейку треснем. Ну, вот такая бургер, хороший кофе у них. Big Bro. Классно. Бургончик, да? Народ кормит. Ходит. А? Ну а что со мной будет? Что со мной будет? Привет. Итак, здорово. Привет. Как жизнь? Так же никто не завидует. Вообще никто не завидует, блин. Я этот же, рано ночевал дома, и вот это клиент Красавцы. А где ваша дочка? А нашим А, там, там, наши да? вот там, на качели. Ясно. Видишь, до конца, смотри, резина. Да, нет же, да, сейчас не но он было же повезения. Боком заваливает, смотри, Да, как да. на этих, которые традыти. Да. Вот знаешь, как мне классно в этом сейчас ехали, с Уфы ехали, там вот этот тещин езд. Нет, это я делал, Он же еврей. в прошлом Он году. сначала так ездит, потом вот так вот ездит. Лишь бы деньги не была тратить хорошая на погода, резину. чистый асфальт, и это я знаешь, где сделал? Это я делал, несколько раз проехал там. Как с аэропорта на трассу приезжаешь, Марат. А мы с тобой не виделись. А мы с тобой не виделись. Привет. Как дела у вас? Нормально. Вчера не увиделись, я Но- смотрю, вы тут были, да? А я был, я быстро, я поснимал и уехал. Хорошо не видели меня. Да, В моем состоянии. да ладно. Ничего, нормально.